4 магических кристалла прибыли из космоса на помощь нашему миру. Они нашли 4 друзей, которые всегда стремятся делать добро. Эти кристаллы дали друзьям суперсилы. И с помощью таинственного наставника кристаллов друзья отныне... Герои! Наших героев нет никого сильней. Всех врагов победим! Том, силачи, Анджела, всех быстрей. Дружбу мы не предадим! Вместе зло одолевать веселей. Я хочу к ним. Фокусов много Хэнк может показать. На защите добра врагов будет Бен с перчаткой ждать. И мы крикнем ура! Будут они наш мир спасать. Говорящий Том, Герой И Джинджер. и Джинджер.
Huh?